Как хорошо вы знаете природу Байкала! Я, географ Настя, помогаю вам понимать природу России и мира. Подписывайтесь на мой канал. Первое. Сколько лет озеру Байкал? Второе. Сколько мировых запасов пресной воды содержится в Байкале? Третье. Сколько метров прозрачность воды Байкала? Четвертое. Какая толщина льда на Байкале? Пятое. Какие два региона имеют выход к озеру Байкал? Правильный ответ в описании к видео. А сколько правильных ответов получилось у вас, пишите в комментариях. А как разбираться в природе Байкала и всей России, вы научитесь на моем курсе «Природа России» по ссылке в профиле.